Alors, franchement, la vidéo de ce week-end, elle m'a fait plaisir. Je vais pas vous mentir, j'ai kiffé. Vous savez, beaucoup de gens se la vendent des vies, se prennent pour des guerriers, pensent qu'ils connaissent la guerre. Personnellement, je la connais pas. Mais je sais comment sont les mecs des quartiers. Beaucoup de grandes gueules, beaucoup de lâcheté. Et lorsque il y a des mecs qui arrivent déterminés, il n'y a plus personne. Les Tchétchènes, pour ceux qui ne connaissent pas les Tchétchènes, quand vous les voyez, c'est des bons petits blancs. Vous savez, comme ils ressemblent un peu aux générations identitaires, ou etc. Des bons petits blancs propres sur eux. Mais ils n'ont pas le caractère du français. Ils ont vécu la guerre de 94 à 2000. Ils ont vu des trucs de malades, des maternités. Les forces russes qui envoyaient des bombes exploser des maternités, des morts partout. Un truc de dingue. Mais un truc de dingue. Et là, ils ont agressé un gamin de 16 ans en voulant jouer leur Kaira à 2 francs. Comme la police. C'est là aussi là le reproche que j'ai pour la police. La police ne fait rien. Forcément, moi je connais les règles. À un moment donné, il ne faut pas compter sur la police. Parce que la police est toujours là pour ramasser les morts. Donc, si les Tchétchènes, ils se laissaient faire mettre à l'amende, les conséquences auraient été dramatiques pour eux. Donc comme ils le savent, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils sont venus, solidaires comme je le sais. Ils ont débarqué et ils les ont éclatés pendant 3 jours. 3 jours. Bam, bim, bam, boum, bam, bam. Alors les voyous, vous étiez où? Vous étiez où? Depuis quelques jours, on entend parler des Tchétchènes. Les Tchétchènes par-ci, les Tchétchènes par-là. Ce sont des gens violents. Ils ont tout cassé à Dijon. Vous savez, à Dijon, il y a des zones de non-droit où la police n'ose même pas rentrer parce qu'ils ont peur de se faire lyncher. Dans ces zones de non-droit, les gens en ont marre. Ils en ont marre de voir des dealers qui maîtrisent le quartier, des dealers qui décident de qui rentre pas, des dealers qui agressent des gamins et des gens qui leur font résistance. Mais ils ont agressé une personne qu'ils n'auraient pas dû, un Tchétchène. Et les Tchétchènes, tu les agresses pas. Ils sont revenus en nombre et ils ont montré à ces espèces de dealers qu'ils ont beau être plusieurs, ils ont beau avoir des armes, on n'agresse pas les gens comme ça gratuitement. Vous savez comment les habitants de Dijon, ils sont contents que ça se passe? Ils sont contents que les Tchétchènes viennent mettre la loi là où la police ne l'a pas fait. Alors moi je dis respect à la communauté tchétchène. Ces zones de non-droit, vous savez, le comble du comble, c'est que maintenant, les dealers qui ont créé une zone de non-droit où la police ne pouvait pas rentrer, ben, ils appellent la police. Respect à vous les Tchétchènes. Добрый вечер, друзья. Очень внезапное видео для того, чтобы выразить свою поддержку и свое видение чеченцам. Сейчас мы обвиняем их в мафии, что является абсолютным враньем. Все чеченцы, которых я знаю, это спортсмены, воспитанные, законопослушные сыны, и у меня к ним большое уважение, и ничего более. То, что вы видели на этой неделе в Дижоне, это никакая вам не мафия. И, по правде говоря, отрицайте и не принимайте эту информацию. Чеченцы — это необычные чуваки. И за свои слова я отвечаю. Я вас уверяю, эти парни несут для вас глоток воздуха, морального и правового воздуха. И то, что они сделали на этой неделе, нужно было сделать уже давным-давно, имея в виду чистку. Они перевернули группу дилеров, наказали и поставили их на место. Вы можете и дальше выпендриваться своими бронежилетами и пластиковыми автоматами. Не нужно обманывать себя и остальных. Пришли большие парни и поставили вас на место. Теперь вы должны извиниться перед ними, возместить ущерб подростку, которого вы избили. И, быть может, тогда чеченцы оставят вас в покое и простят, потому что они добры настолько, насколько вы можете представить, и сложны, насколько можете себе внушить. Ясно, коротко и понятно. Спасибо, ребята, это было невероятное зрелище. Я все видел, я наблюдал, и я вас немного знаю. И от души слава Чечне. Показали всем. Республика плакала, поэтому они относятся вам как к мафии. Я отвечу вам очень просто. Мы правовое государство, где есть права женщин и мужчин.
Мужчин, правда-то, не осталось. И поэтому, когда мы встречаем такое, мы очень довольны. Нам не хватало такого. Поэтому спасибо, что показали всем, как нужно делать. И я не исключение, и мне тоже вы показали, как нужно. Ну, марокканцы, как вам? Показали они вам? Они вам показали, что такое ислам. Очень доходчиво. Если продаешь наркотики, ты не мусульманин. Тебе не все дозволено. Наглость второе счастье. Тут такое не прокатит. Благодарю чеченцев. Увидимся на ковре. Даже если будет сложно. Какие же они мощные. Какие же мощные чеченцы. Спасибо. Я вас поддерживаю, я с вами. Никакой чеченской мафии во Франции нет. Есть другие мафии. Но не чеченская. Прощается. Добрый день. Добрый. Расскажите, пожалуйста, ты здесь живешь уже очень долгое время? Расскажи, вот раньше, до того, как чеченские семьи переехали сюда, что здесь было? Расскажите. Было очень много плохих людей, которые мешали жить людям. И с тех пор, как чеченцы сюда переехали жить, можно сказать, что они все тут очистили. Из этих людей мы не могли ходить в эти дома. Вот он, первый, второй и остальные. Сейчас уже мы можем ходить без страха. Жаль, что чеченцы не приехали сюда раньше. Я знаю очень много чеченцев, и я ничего не могу плохого сказать о них. Они приносят только пользу. Расскажите, пожалуйста, за всю свою жизнь ты видел хотя бы одного чеченского дилера? Нет, наоборот. Был случай, когда приходили ребята и предлагали чеченцам наркотики. Они быстро были выгнаны отсюда, и тут этим не промышляют более. Да, мы же здесь живем. Расскажи, пожалуйста, по поводу... Я никогда не видел от них ничего такого противозаконного. Никогда не видно этих всяких вещей. Наркоты, этих штук, напоминающих резину, как шоколад какой-то. И сколько я знаю их, никогда от них этого не исходило. Это то, что мы хотим рассказать всем. Вот эти дома, первый, второй, третий, четвертый. Их очень много. У них были разные группировки, продающие наркотики. Много разных групп. Да, вот здесь была тоже одна. Как только чеченцы приехали, и будто и не было. Вот это то, что мы хотим донести. Расскажи, пожалуйста. Сейчас, когда здесь нет наркоты, все живут в мире, и здесь живут 7 чеченских семей, которых ты знаешь. Были случаи, когда они захватили территорию или наркобизнес, или контролировали его? Что-нибудь такое было? Есть одна недалеко, но это далеко не чеченцы. Потому что сказать, что дилеров нет, это будет очень сложно сделать. Но это далеко не чеченцы. Чеченцы никогда этим не занимаются и не промышляют этим. Хотел бы добавить, что у нас нет дилеров, барыг. Даже с ними у нас нет проблем, с этими дилерами, если они дают людям жить спокойно. А когда нас не оставляют в покое, у нас нет выбора. Потому что мы вызывали многократно полицию, и они приезжали много раз. Поедете здесь и уезжают. Мы не делаем виноватыми полицию, виновата сама система борьбы. В итоге ничего не меняется. Полиция приезжает и уезжает. Никакого результата. Кто бы ни был, может прийти сюда в район Гран-Луи и посмотреть, есть ли здесь дилеры.
именно чеченцы, или контролируемые чеченцами, или же убедиться, что здесь живем спокойно. Никаких проблем с жителями. Французы, арабы, албанцы, чеченцы. Все мы живем в мире и нет вражды. У нас вражда с дилерами, которые беспределят. Ездить на своих скутерах возле наших детей, кто курит под балконом, которые вооружены и опасны. Мы не можем их оставить, если полиция бездействует. Если полиция ничего не может сделать, к сожалению, у нас нет выбора.